Вітаємо усіх, хто приєднався до нашого ефіру, і розпочали сьогодні програму з дуже красивого відео пісочної анімації, яку створила Ксенія Симонова, переможниця першого телевізійного проєкту Україна має талант зовсім недавно створила ось такий фільм про життя. Луки Кримську, ви знаєте, це була унікальна людина, і хоча Лука Кримський мав сан священника, він ще був і лікарем. І навіть на сьогоднішній день його наукові роботи з медицини вони залишаються актуальними. Сьогодні будемо говорити про Луку Кримського. Сьогодні будемо говорити про віру, про любов, про милосердя. Ну і мені дуже приємно, що саме сьогодні, в цій студії, мені допомагає вести програму Краєзнавець, музикант, історик Денис Васильєв Доброго дня. День. Ну я знаю, что ты уже узнал очень много про жизнь Луки Крымского. Да, так случилось, что вот, значит, содействие вместе с Запорожской епархией у нас есть несколько проектов. Я соприкоснулся вот именно с новыми святыми, то есть с историей тех людей, которые были канонизированы в вот последние годы. И узнавая вот историю, судя по этих людей, по настоящему явля эти люди являются настоящим примером, я думаю, для современной молодежи. Вот их поступки, mm -hmm. их действия, связанные с годами и репрессий и периода первой, второй мировой войны, э это это правильные поступки. Вот судьба одного из таких людей, вот Луки Крымского, действительно, она является примером для подражания. Я думаю, многих. Э многих молодых людей. Ну, про его жизнь будем говорить немного позже. позднейшее, да. Ну а сейчас про веру. Вера-то беду помогает в жизни. А, вера ⁇ это основа, я думаю, для любого человека. Именно на вере базируются его ценности, его поиск его смысла жизни. И при помощи веры это можно отыскать, я думаю, что на те вопросы, которые может ответить наука, отвечает, на те, которые она не может ответить обращаются к вере, то есть там, где что-то объяснить невозможно. И я думаю, сегодня в ходе разговора на живом примере этого человека, mm -hmm. я думаю, ну, будет показано это, это ярким примером. Сучасным украинцам веры встречают в жизни? Это довольно-таки сложный вопрос. Я думаю, веры вера присутствует, но всегда происходит испытание веры. и Текущее положение тоже это испытание на веру, испытание не только общества, но и каждого человека лично. Насколько он сильно верит, насколько цены его жизненные mm -hmm. ценности, насколько у каждого человека есть свой духовный наставник, человек, который не бросает никого в сложную минуту и помогает разобраться в сложных ситуациях. А это является жизненными испытаниями для каждого украинца. Поэтому вопрос веры это вопрос, я думаю, основополагающий. Уже потом какие-то мирские. Там деловые вопросы, социальные, но вопрос веры – это тот вопрос, когда э, на нем базируется вся жизнь. И в этот момент, скажем так, вот есть у нас колокола, которые звонят и говорят человеку: отвлекись от мирского, вспомни о Боге, вспомни о вере. И вот, э, вот иконы жизни таких людей это являются угу. такими вот невидимыми колоколами ориентирами для каждого верующего человека. Так, без веры полного життя не может быть. Це да, так да. так. Ну сьогодні говоримо про віру. Сьогодні говоримо про милосердя, про любов і говоримо про луку кримського. І на початку нашої програми, на початку нашої розповіді, хочу вам показати невеличкий фрагмент з документального фільму про життя цього священника. Я полюбив страдання, так удивительно очищаючи душу. Ходят среди людей слухи, будто в советские времена жил хирург-священник, делавший такие операции, что слепые прозревали, а расслабленные поднимались на ноги. Кто-то рассказывал, что жил тот священник в Крыму. Другие отрицают это и говорят, что он был не священником, а епископом и жил в далекой Сибири. Третий утверждает, что дело было в Ташкенте, и сам Сталин наградил епископа орденом. Эти слухи ходят и до сих пор правда переплелась в них с вымыслом. Крымский святитель Лука стал легендой 20-го столетия. В его образе высокая ученость гениального хирурга удивительно сочетается с глубокой верой православного архиерея. Говоримо про дива, говоримо про віру, і говоримо про священника, говоримо про луко кримського. Ну і з задоволенням хочу представити в нашій студії наших експертів, наших гостей. По перше, це про рей, настоятель Запорізького храму Луки Кримського Олексій Литвин. Доброго дня, Доброго. і Світлана Борхович. Наші вітання. Ну, Доброго. мої шановні, перше питання, те, що я ставила Денису сучасним українцям, вистачає віри. Ну, судя по тому, что происходит, конечно, хотелось бы, чтобы вера крепче была. Чтобы испытания, которые Господь попускает нам по нашему неверию, принимали с верой. С верой принимали. И не забывали, что вера это насущная, единая. Без нее ничего не важно. С ней все остальное будет. Светлана. Судя по тому, что растет число и депрессий, и самоубийств, брошенных детей, А, алкоголизм і так далі. Веры, конечно, не вистачає. Я бы не сказала, що Веру нужно рассматривать в общем, вот, как в общем веру нужно рассматривать mm -hmm. каждому индивидуально. індивідуально. Mm -hmm. mm -hmm. Сьогодні говоримо про Лука Кримського. На його прикладі можна виховувати сучасну да. молодь, можна виховувати дітей. Так, так, так ну і з чого Лука Кримський починав свій шлях. І, до речі, як його звали в житті. Валентин Феліксович, война Угу. Mm -hmm. в миру. В духовной жизни уже сейчас святитель Лука, архипископ, крымский. Начинался его жизненный путь, многодетная семья. Он увлекался рисованием очень. И такие достойные были рисунки, и выставка эскизов одно время проходила. Он действительно сам писал в книге в своей автобиографии о том, что насколько поглотило, он действительно пытался продвинуться дальше. Но когда дошел до высших то есть уже высшее учебное заведение, попытка получить образование, он продержался год, потом оставил все и ушел. И у него было на душе о том, что надо помогать людям бедным. И он приехал в Киеве, был в Киеве, ходил в лавру, делал зарисовки. И вот эта мысль его не покидала. И закончилось тем, что он пошел по стопам земского врача. То есть окончив все практически э отлично, Отлично, окончивший институт медицинский, он попросился пойти с земским врачом. Ну, то есть нашим языком, сельским врачом. На сегодняшний день. Ну, кто? Мужицким, да. Да, мужицким, мужицким. да, мужицким. мужицким. То есть пойти туда, там, где скорби, там, где боль нескончаема. Туда, действительно, как и сейчас, наверное, сейчас тоже не хотят идти сельских врачей, насколько я понимаю. Вот вам пример как бы в жизни. И пришедший уже ставший врачом. Получившись з питанням в Ташкенті бивши, Господь його на путь, путь священність. Ну ви знаєте, от знову хочу показати невеличкий фрагмент з документального фільму про Луку Кримського, саме про те, чому і як він став священником. Як то раз на Собранні віруючих, він виступив з положення річчю в Ташкентській єпархії. После собрания ко мне подошел правящий архиерей Инокентий Пустынский, епископ Ташкенский и Туркестанский. Доктор, вам надо быть священником, сказал он. У меня никогда и мысли не было о священстве, но слова преосвященного Инокентия я принял как Божий призыв архиерейскими устами. І хвилини, не розмишляє, сказав. Хорошо, владика, буду священником, якщо це угодно Богу. Отже, сьогодні говоримо про Луку Кримського. Він став священником він довгий час. Перед цим він працював лікарем і був репресированим. Чому? За твердо своїх обіжень, за тверду mm. віру, яку собі мав. Відпочиналася все, ізвітна лісність в революції Петербург. Проводил э, дело, так называемое, о врачах. Было в Ташкенте, по поводу, когда приезжали э, с фронтов раненые красноармейцы. И в ранах э, мухи откладывали личинки. И попытались это переквалифицировать как преступление против Красной Армии, mm -hmm. против советской власти. И попытка была всех врачей, собственно, к расстрелу подвести. Mm -hmm. За бездейственность. Да, за бездейственность. Mm -hmm. помню, да, они... да, за бездейственность. Mm -hmm. И позвали в качестве... Э третьего лица, который может попытаться объяснить ситуацию, как сам Петр сказал, папа и врача, Валентина Фейса и Он тогда еще не был священником. И вот вставший, он с такой твердостью беседовал с Петерсом, что сами красноармейцы ужаснулись. Такое говорит, впечатление было, присутствующее говорили, о том, что никого не было там, в зале. Только он находился против Петерса. Петерс не мог ему возразить. Лука, архиепископ, довел такие доводы, которые окончательно, бесповоротно объяснили причину и о том, что врачи действительно не виноваты. Вот с этого момента началось противостояние. После этого еще были там встречи. И это послужило тем, что, собственно говоря, уже будучи священником, через какое-то время он получил свой срок за твердость своих убеждений, за веру, за твердость там очень интересный момент был, насколько я знаю, Петр задавал вопрос, типа, а вы видели Бога? То есть как вы молитесь, типа, а потом режете? Он отвечал, я режу во имя спасения больных, я даю им спасение, излечение. А во что, во имя чего режете Это вы? Да. И второй вопрос был, так а вы Бога видели? Он говорит, вы знаете, я много людей оперирую, я вскрывал им голову, mm -hmm. череп, череп, да. Но я там видел только мозги, я не видел там mm -hmm. ума, чести, совести, достоинства. Mm -hmm. И вот эти вот фразы, это человека действительно, который понял человека изнутри. И понял действительно его то нетленное, вот это то, что невозможно ощутить, mm -hmm. вот это духовное, то, о чем мы говорили. И когда жизнь на волоске остается только вера. Вот именно вера. И насколько я знаю, он поставил, будучи еще врачом, и иконку, и перед э, каждой операцией молился. То Крест есть, йодом рисовал на теле, Да, на телеоперируемо. Вот он привнес э, вот это божественно. То есть человека создал Бог, да. И при помощи этой же божественной силы э, он был как да, скальпель в руках Бога. Да. Вот он. це робив. І під час великої чесменної війни він теж рятував життя да, конечно, людей. Конечно. Лікував людей. Повсліпой, з отекшими ногами, з не спавши, голодний, холодний, він служив людям. І в який час він став архієпископом? Ну, от зразу після революції, собственно, угу. ті ті події, які ми описували з Польс Петтерсом, там буквально пройшло некоторое время, совсем коротко. Йому архієпископ предложив тошкинський стати занять место священником стать. Он стал священником. Но в таком смысле, как священником, что он находился постоянно в соборе, он не был. Он а, находился большей частью в больнице. Его просили прям. Да, с условием, да его что просили, он будет да, заниматься, заниматься врачебной деятельностью. Врачебной деятельностью. Господь его благословил, он в это время уже писал а, гнойные очерки. А, Иди, Сталин, по потому что он так утримал Сталинскую премию. Да, да, он был награжден Сталинской премией именно за гнойные очерки. Это его Это сын, фотографии, сын, ссылки, да. Да, Там да, 240 да, километров за полярным кругом находилась первая ссылка. В архирийском облачении. А здесь вот он да, на луку на нашего очень да, похож. Я да, когда да, увидел да, эту фотографию, да. вообще вот, не было сомнения. Да. Очень. Это служебная фотография в основном. Так. Первая фотография была с женой. Я знаю, что он ее очень любил и, собственно, после ее кончины там кстати, произошло. Да, вот он не мог найти ответа себе духовного, почему ушел любимый человек. И это вот... И в наш час эта людина, она стала святою. Светлана, можете задавать, можете продолжать этой, чтобы конечно, вы начали свою думку. Да, я угу. хотела вот сказать, что не нужно думать, что святые, они какие-то люди необыкновенные, вот с какими-то задатками такие. Это люди такие же, как и мы, вот со своими угу. слабостями, немощами. И нам вот хорошо представить святых, которые жили в наше время, вот не в древности, а именно в наше время. Вот представьте, на дворе 1920 год, и тут говорят, доктор, вам нужно быть священником. Это было время, когда в анкете боялись писать, что дедушка, например, прадедушка был священником. Когда все срывали, скрывали вот, вот, вот эти вот свои значит, данные о том, чтобы икону поставить, вообще об этом и, и речи. И вот в это время сказать «да, если Богу угодно, я буду священником» — это подписать тебе приговор. Или вот Денис Исполен. тоже говорил о иконе, которая была в операционной, и вот вспомните тот момент, когда икону вынесли из операционной, и ВДК Лука сказал «я этот. не буду больше оперировать» и ушел. Вот. и Господь не был посрамлен. Вот после этого привезли жену портработника вскоре, которую нужно было оперировать. Она сказала, я только буду оперироваться у mm -hmm. святителя Луки. и пришлось вернуть, вернуть, вернуть место, на место, да, на мир, да верну, и святитель место, да. да пришел Но уже опять оперируя миф, Так, знаю, и ну верну, да. и уже после смерти его кримского и и в Сан Святого. Есть очень много икон, с его были, с его ликом. Будем смотреть на иконы и продолжать oh, разговор. Святость определяется, собственно, количеством исцелений, mm -hmm. той любви, которую человек не покидает после смерти, он остается, он здесь имел эту любовь, и он и оттуда ее имеет. И те молитвы, которые приносятся Владыке, Луке, Святителю, и архиепископу Крымскому, зачастую находит отзвук и в тех людях, которые молятся, mm -hmm. в тех деяниях. Я, собственно, сам, будучи настоятелем Храм освятителя Луки Крымского на границе таких двух не немалых учреждений дома ребенка Солнышко и георгийского пансионата Запорожского. Дома престарелых в простонародье. Вы знаете, совсем недавно был снят фильм, уже художний, фильм про Луку Крымского. Вы пропонуете сейчас трейлер? Конечно, конечно. Деда, Господь, он где? Какой Встрять. Батюшку прямо на паперке прикладывали за забили. Валентина арестовали. Где за что? Именем совести Ласки! Операцию дадите закончить или нет? <звы> Моя жена Анна Васильевна и мой младшенький Валентин. За переливанием крови будущих. Да-да-да. По панацеи всех болезней не существует. Сегодня ночью Игорь скончался. Как? Хорошо верить, когда земля под ногами не горит. Ну, ты даешься тоже. А когда горит, пусть и прежний надо. Я тебе приказываю, сука! Давай, делай я на твой приказ! Люди добрые! Все есть мой путь! Уже совсем скоро мы сможем увидеть этот художественный фильм да, про уникальную человека. замечательный фильм уже по ощущениям внутри. Так, ну и в Запорожье да. будет целая нынешняя ну, подида, 5, 5, 5 февраля прибывают частицы мощей Луки Крымского mm -hmm. все это покровский собор города Запорожья, который находится на Анголинке. Mm -hmm. Там мощи будут находиться с 5 числа по 10. То есть все желающие, которые хотят приложиться, пойти помолиться, пожалуйста. Встреча мощи 5 числа в 16:00 угу. по Кросском соборе города Запорожье. Вот. Меня поражает смелость святителя Луки. В общей сложности он 11 лет провел в тюрьмах, в лагерях, и когда он получал медаль за доблестный труд в годы Великой Отечественной войны, он сказал, спасибо, конечно, но 11 лет, сколько сил, сколько времени потеряно, сколько людей можно было исцелить. И тут один из текистов сказал, что он должен забывать прошлое, и святитель твердо, твердо сказал, я этого никогда не забуду. Такая сегодня программа. Да, получилось. Так выступки. Я думаю, что нужно, то есть привлек, ну, нужно освещать такие жизненные пути и угу. не только при жизни, но и после. И действительно, вот, не то что возводить в сан святых, это пример для нашей молодежи, для текущего, ну, текущего поколения, что подвиг можно совершать во имя. не только в материальных благ, но и как духовный путь, подвиг, как духовный путь. И вот здесь вот соблюдение своих ценностей является, я думаю, вот хорошим примером. Самоотречение от себя да. и желание помочь тем, кто рядом находится. Так, я дуже вдячна за те, що сьогодні завітали до нас на програму, дізналися багато цікавого. Ну, що, мої шановні, хай віра вам допомагає в житті, хай щастить, до зустрічі.